Ну, саме головне подякувати вам за цю ініціативу. Це дуже добре, дуже правильно, що є такі люди, які дійсно живуть цим. Вони волі то що хворіють, а переживають, турбуються про це. Мені також дуже приємно взяти участь у цій акції, посадити дерево. І дуже приємно, що ми сьогодні. Ще зне, зробимо очень в все и у станет еще красивее. Спасибо за эту инициативу и э, надеюсь э, именно э, с открытой душой и с большой уверенностью. И я э, надеюсь на то, что вот это наш шаг, это шаг в сторону мира, добра, благополучия и э, в конечном итоге стабильности. Дерево это как символ, символ жизни которая э, вообще-то очень легко снять его, а трудно посадить и вырастить. И поэтому э, мне очень приятно участвовать посадить дерево, которое будем называть болгарское дерево, которое, И э, хочу вам пожелать, чтобы вы испытали удовольствие действительно от этой прекрасной инициативы, а им, чтобы от этой инициативы повторялось почаще.